Rabbimiz Allah Teala'ya min min şükürlerimiz, maqtav hem uluğlavlarımız bulsun. Jirlerge de kuklerge de Allah'ın rahmeti bulup kilgen. Bizge şuşu haq dinimizne iretken süyükli peygamberimizge kungil türlerimizden şıkkan dağalarımız Allah Teala'nın selamı hem salavatı bulsun. Aziz kardeşlerim, İngilik üzümünü anlarsın sizni takvalıkka şakıram. Allah'ı Teala'ya takva buluğuz, ey iman iyeleri. Onun emirlerini ütegiz, onun tiganlarından tıyılığız. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aytti, Ya eyyuhellezine amenuttequllaha haqqa tuqatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ey iman getirgen bendeler, Allah'ı Teala'ya tiyişli derecede takva buluğuz. Hem Müslüman bulmağın halde Allah huzuruna kaytudan saklanığız dedi. Aziz kardeşlerim, Allah Teala Ar-Razzak. Ol rızıklar birişi. Allah Teala ol nimetlendirişi. Allah Teala ol rahimli. Allah Teala ol gadil. Şuna göre uzunda bulgan mal mülketlerini Allah Teala kin rızıklarını uzunun hikmeti bilen, uzunun rahmeti gadilliği bilen bule. Hem ol bendelerin türlü derecelerde, türlü haletlerde yarata. Kim gadir Allah üstünlükünü rızıkta bire? Bay, baylık mülkette kimnidir üstün kıla? Kim gadir sağlık selametlikini kubrek bire? Kim gadir üstünlük bala anıkta? Kim gadir gilimde? Kim gadir gıbedette? Kim gadir sabırlıkta? Hem şulay itip Rabbim Allah bizni bütün nimette de tigiz itip tügül. Belki türlü itip yarattı. Hem mında anın kudreti, mında anın gadilligi korunadır cemaat. Allah Teala En'am suresinin 165. ayetinde ayta. Ve huve allazi cealakum halaifel ard. Allah sizlerini jir üstünde halifeler etti. Yani jirinin bütün baylığın alışı. Şuşa jir kukler ona hizmet etişi halifeler etti di. Ve rafa'a ba'dakum fawqa ba'din derecat. Hem sizlerinin di birleri, kaysa birlerinizni ikinci birevlerden derecelerge kütardı di. Bütünüz bir derecede bulmaydı. Birevlerinizni ikincilerinizden derecelerge kütardı. Niçin? Liyabluvakum fima atakum hatta sizge birilgen şuşu derecelerinizde, şuşu üstünlüklerinizde sizni sınap karavu şimdi. Sizni tikşirip karavu şimdi, imtihan kılavu şimdi. Hem inna rabbaka sari'ul iqab. Allah Teala kisetti. Şuşu derecesi bilen masayıp, uzundan tüben bulganlarını kimsitip, ya ki Allah birgen üstünlük bilen kişilerge hizmet etmevşi, fayda getirmevşilerini Allah kisetip etti. Dürüstlükte Rabbin gazabını bik tiz bire dedi. Bugün ol seni nersededir üstünlükte kütarsa, irtege çırada kuya. Bik tiz bire. Ve innehu le gafurur rahim. Lakin şuluk vakitte biz bilirge tiyiş biz. Allah gafu ituşi. Allah yalgışkanlarını kişirüşi, gafu ituşi hem rahimlidir dedi. En'am suresi 165. ayet. Ey cemaat, dünyada nersededir üstün buluşu, başkasında da üstün bulur gatili. Akşası kub bulgan, sağlığı da, balası da, gümrü de kub buluğun tili. Lakin akşa bilengine manı halitip bulmay. Şuna kure Allah Teala Garepler arasından kişilik tarihinde en hayırlı, en izgi
бәндәсін иң изгі дәрәжәлі орынға сайлағанда ахыр пейғамбәр итеп байлығына қарап сайламады. Аллах тәғәлә сүйікле пейғамбәрібіз Мұхаммәдін сайлады. Һәм шул Құрайшылар қабиләсендә бай болған, дәрәжәле болған имансызлар мұның белән килешергә теләмәделәр. Һәм нәрсә дидләр? Ничек инде шушы атасы да булмаган, малы мөлкәте дә булмаган ятим ул мине ахыр пәйгамбәр дип. Әгәр дә Аллаһ безнең халыктан, милләттән пәйгамбәр сайласа, менә мине сайлар ул дип алар масайдылар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аларга әйтте: "Әһум яқсимуна рәхмәтә раббик?" Әллә шулармы ди? Шул имансыз байлар Раббыгызның рәхмәтен бүлешеп утыралармы ди? Менә Аллаһның алганнар да рәхмәтен бүлешеп утыралар. Мысы сиңа, мысы миңа дип. "Нахну қасамна бәйнәһум мәишәтәһум фил хаяти дөнья" ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Без бүләбез" ди. Кешеләрнең дөньяда булган яшәешләре, кешеләргә булган нигъмәтләрне, өстенлек дәрәҗәләрне Аллаһ Тәгалә алар түгел, без бүләбез ди. "Варафа'на ба'дахум фауқа ба'дин дараҗат" һәм без кайберләрен икенче берләре каршында дәрәҗәләргә күтәрәбез ди. Ни өчен? "Лияттахиза ба'дахум ба'дан сухрия" хәтта кешеләр бер-берсенә хезмәт итсеннәр өчен. Бер-берсенә хезмәт итсеннәр, бер-берсенә изгелек кылсыннар өчен ди. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә теләсә, дөньяда бер хәерче булмас иде. Ләкин әгәр дә дөньяда бер хәерче калмаса, байлар зәкәтләрен кемгә бирерләр иде? Әгәр дә бөтен кеше кешле булса, бөтен кеше тамагы тук булса, бөтен кешенең тормышында бер проблема да калмаса, кемгә ярдәм итерләр иде? Кемгә ярдәм кулы сузырлар иде? Йыгылган кемне торгызырга булышырлар иде? Шуңа күрә һәрбер нәрсәдә Аллаһның хикмәте бар. Һәм Аллаһ кемгәдер нәрсәдәдер өстенлек биргән икән, ул борынны чиеп йөрер өчен түгел. Ул күкрәк киереп йөрер өчен, масайыр, тәкәбирләнер, башкаларның башларына басыр өчен түгел. Юк. Аллах Тәгалә әйтте: "Бер-берегезне хезмәт иттерү өчен". Әгәр дә Аллаһ сиңа мал-мөлкәттә өстенлек биргән икән, бел Аллаһ бирде. Димәк, үзеңнән түбәннәргә ярдәм ит. Аллаһ сине дәрәҗәле урынга куйган икән, бу сиңа башкаларны кимсетер өчен түгел, аларга ярдәм итер өчен куйды. Әгәр дә Аллаһ сиңа тормыш тәҗрибәсе, зиһен, акыл биргән икән, бу болытларга менеп яшәр өчен түгел, кешеләргә шушы акылың белән, тәҗрибәң белән ярдәм итсен өчен Аллаһ Тәгалә бирде. Шуңа күрә нәрсә ди? Бер-берсенә хезмәт итсеннәр өчен мин кайберләрегезгә башкалар каршында өстенлек бирдем диде. Һәм әлхәмдүлилләһ, җәмәгать динебез безгә шундый мөмкинлек бирә. Безнең мәдди хәлебезгә карамастан, бәлки безнең әллә ни акчабыз да юктыр. Бәлки әллә ни сәүдәләребез дә юктыр, мал-мөлкәтләребез дә юктыр. Юк, хәтта фәкыйр хәерче булсак та. Әллә нинди зур-зур нәселләрдән булмасак та. Әллә нинди зур-зур милләт әһелләре булмасак та. Аллаһның дине безгә иң бөек дәрәҗәләргә күтәрелергә мөмкинлек бирә. Һәм шушы дәрәҗәләргә күтәрелү өчен Аллах аның дине безгә бөтен ишекләрен аша. Бер ничә сүз рус телендә дә әйтеп китәсем килә. Дорогие братья, сегодня мы говорим о великой мудрости Всевышнего Аллаха. Когда его религия, ислам, дает нам возможность, несмотря на наше финансовое положение, несмотря на наше положение в обществе, дает нам возможность подняться на самые великие высоты и открывает перед нами самые лучшие врата. И хочу привести один пример из жизни сподвижников пророка, саллиллаху алейхи вассалям. Один сподвижник, его звали Джулейбиб. Это был сподвижник, который был одним из самых бедных
нищих сподвижников. У него не было ни денег, он ходил в растрепанных лохмотьях, то, что он находил, тем и закрывался. У него не то, что дома не было, не то, что у него своей личной кровати и матрас, у него даже подушки не было. И он жил в мечети. И спал в мечети. И когда он спал, вместо подушки, ученые говорят, он вот так руки ставил под голову и вот так спал. Да, он не был первым в богатствах. Да, он не был первым в железных конях, как сегодня мы любим соревноваться друг с другом. Да? Да, у него не был самый лучший дом, у него не то что дома, даже подушки не было. Но, несмотря на это, Аллах дал ему великую степень. Он всегда совершал намазы в первом ряду. И когда посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, проводил уроки, он всегда сидел перед ним. Он был одним из самых лучших в поминании Всевышнего Аллаха, взывании к нему. Несмотря на целый букет его сложных испытаний, это бедность, у него не было дома, где он мог найти комфорт, тепло, у него еще было некое уродство на лице. Но посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, несмотря на его финансовое положение, бедность, слабость и уродство на лице, он очень любил его, потому что это был очень искренним юношей. И он всегда видел его на первом ряду. Он всегда видел его и на намазе, и во время сражений. Он был всегда первым. И как-то раз он спросил его: «Аля та тазавоз, я Джулейбиб? Когда ты женишься, Джулейбиб?» Джулейбиб сказал: «Я Расуль Аллах, а кто за меня даст свою дочь? У меня ни имущества нет, ни дома нет. Да еще у меня и вот это уродство на моем лице». Посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, посмотрел на него, он очень любил этого сподвижника, и сказал: «Я тебя женю, я сам тебя женю». И через некоторое время среди ансаров в одной семье овдовела дочь одного ансара. То есть муж погиб в каком-то сражении, прошла айд, да? И где-то говорится, что посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, сам взял его за ручки и сам пошел просить дочки у этого сподвижника. Где-то говорится, что он отправил его со словами: «Подойди к нему и скажи, что пророк сказал, чтобы ты выдал за меня свою дочь». И в той версии, где говорится, что пророк, саллиллаху алейхи вассалям, сам пришел в этот дом, говорится, что отец очень обрадовался, когда пророк пришел за их дочкой. Он подумал, что сам пророк женится на ней. Но когда посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, сказал отцу, что не он сам женится на ней, а он хочет поженить Джулейбиб на ней, конечно, отец расстроился. Потому что все знали Джулейбиба, что он нищий, бедный, у него ничего нет. Ну, как всегда, когда нам трудно, мы идем к женам. Так ведь он сказал: «Мне надо посоветоваться с мамой дочки». Когда мать услышала, что тот, кому сватают ее дочь, это Джулейбиб, она удивилась. Как, говорит, столько, говорит, мужчин приходило к нам домой и просили руку нашей дочери, говорит, и мы, говорит, не отдавали, не дали им. Как, говорит, мы Джулейбибу отдадим свою любимую дочь? У него ни дома, ни денег, у него ничего нет. Он же самый нищий, самый бедный. И, конечно, отец должен был выйти и сказать посланнику Аллаху, саллиллаху алейхи вассалям, нет. И вот здесь дочь, вот эта вдова, которая сидела там и слышала все, она остановила отца и спросила: «Кто пришел и кто сватает ко мне этого юношу?» Тогда отец сказал: «Это Расулюллах, это посланник Аллаха». И тогда эта дочь, вдова, сказала: «Если, говорит, как вы можете сказать посланнику Аллаха нет, когда он сам пришел с этим юношей и сватает его ко мне? Я знаю, что посланник Аллаха, он не будет ущемлять мои права. Выдавайте меня замуж за него». И тогда отец выдал замуж свою дочь за Джулейбиба.
Через некоторое время посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, объявил джихад. И все мужчины ушли в сражение. Это было сложное сражение. Аллах дал победу мусульманам. И после битвы пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, приказал сподвижникам найти погибших и раненых. Через некоторое время к нему подошли сподвижники, отчитались, вот имена погибших, вот раненые. Но посланник Аллаха не услышал имя Джулейбиба. И он спросил, а где Джулейбиб? Почему сподвижники не нашли Джулейбиба? Потому что это был Джулейбиб. Он не был самым богатым, он не был самым уважаемым. Да, он был бедным, нищим, и даже его не нашли там, среди погибших. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, ищите его. Найдите. И тогда позвали, его нашли, позвали пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк подошел к телу погибшего Джулейбиба, увидел возле него тела семи врагов. То есть он бился с семью врагами. И в конце до конца, концов он сам погиб из-за ран. И тогда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, они убивали тебя, и ты убил их. И пророк, алейхи саляту вассалям, когда вырыли могилу, он взял его вот так в руки, на руки, спустился в могилу. И он сам лично, как самого любимого своего сына, он положил его в могилу. И сподвижники, которые стояли и все смотрели на это, валлахи, я клянусь Аллахом, они бы, наверное, все хотели сделать все, отдать все, чтобы оказаться на месте этого Джулейбиба. Чтобы пророк, как своего сына, вот так на руках положил в могилу. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, «О Джулейбиб, они убивали тебя, и ты убивал их». И он сказал, «Я, ты от меня, а я от тебя». И вот так он похоронил своего любимого сподвижника Джулейбиба, рады Аллаху ангу, пусть Аллах будет доволен им. Вот, дорогие братья, это небольшая кисса, притча про одного сподвижника, который не был первым в деньгах, не был первым в конях, он не был первым в домах, он не был первым в красоте, во внешности, да, но религия Аллаха дала ему возможность возвыситься и оказаться лучше многих, которые были первыми и во внешности, и в имуществе, и в домах, и так далее, и так далее. Вот это и есть религия ислама. Это искренность человека. Это искреннее служение Всевышнему Аллаху. Шаукура мухтарам джамагат, Аллахнын дине, субханалла, ул гаделлик дине. Аллахнын дине, ул хар кимге де, Аллах қоршында ең бейік дәрежелерге көтерілерге мүмкінлік. Кісенде ақшаң болмаса да қай уақыт. Жамғиятты әлленіңді дәрежең болмаса да. Хытбәмні біргіне хадис білен тамамлысым келі. Пеғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір кішіге көрсетті, хам айтты. Бұ кіші торында нәрсе айтасыз, дейді. Шыннан соң ол енді бір нендейдір дәрежелі жамғиятта кіші еді. Шыннан соң сахабалар айттылар, бұ кішіде Бу бір кіші бірер орында тұрып сөз айтса, мұны бүтінісі тыңлаяшақ дейді. Мұның сөзі өте. Әгер де бұ бірерсінің барып қызын сұраса, қызын берешекләр дейді. Әгер де бұ кімнедір яқласа дейді, хадат істуэт етсе дейді, заступат етсе, мұның яқлауы сөз өте шек дейді. Ярар. Шыннан сен көп мұдыр уақыттан сен, пиямбар саусам, екінші бір кішіні көп. Бұ турында, мұның турында нәрсе айтасыз дейді. Шыннан сен, бұ дейді сөз айтса, мұны тыңламаслар енді дейді. Әлені дәрежелі түгіл. Сөз айтса, мұның сөз өтмәсін деді. Кімнедір яқласа дей, мұның шафағаты қабыл болмас дей. Кімнедір қызын барып сұраса, қызларын бермәсілерін деді. Яғни, бұяқтанда, юқ кібік. Ләкен бұл кіші көзі көрген, кіші қойған бәйе. Пиғамбар саусалям қарады да айтты. Міне бұ бір өзі дей. Міне мұның кібіклер жир толы болсалар да, бұ бір өзі шолардан хайырлырақ дей. Шоңа көрі жемағат, Аллах қоршында дәреже, сенің киген кәштіміңнің этикет кісі біләңіне берілмей. Аллах қоршындағы дәреже сенің туфлиыңның Италиядан қайтқаны біләңіне берілмей. Аллах қоршындағы дәреже сенің ұтырып ерген атыңның
фәлән миллионлық болғаны білен гіне, яки яшаган юртыңның фәлән урамда, фәлән районда, фәлән қадар бәйеде икені білен гіне берілмей жәмәғат. Аллах Тәғәлә хәр кімге бере үзінің күшлі яғын, үзінің үстінлігін, шуңа күрі хәр біріміз Аллах юлында хызмәт етірге, үзібізді болған күшіміз біле, қыдыратыбіз біле хызмәт етірге, хам Аллахның ризалығына ерішірге насип етсін. Баракаллаху ләна ва ләкум фил Қур'ани ләзим, ва нафағна біл айяти ва дикрил хаким, иннаху хуа ла фурур рахим. Астағфируллах, астағфируллах.